Эфир телеканала «Якутия-24» продолжает программа «Актуальное интервью». В студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Проблема переселения жителей из ветхих и аварийных домов стоит в республике острее, чем в соседних регионах и вообще в целом по России, в силу специфики застройки и общего количества аварийного жилья. Несмотря на трудные условия и пандемию прошлого года, более 5000 человек были расселены из аварийного и опасного для проживания жилья. В 23 населенных пунктах построено 52 новых многоквартирных дома. Как на территории региона реализуется нацпроект «Жилье и городская среда», мы поговорим с генеральным директором дирекции жилищного строительства Игорем Ткаченко. Игорь Васильевич, здравствуйте, я приветствую вас у нас в студии. Здравствуйте. Давайте поговорим о реализации программы переселения граждан из аварийного жилья. Она началась в 2019 году, но об итогах 2019 и 2020 годов расскажите. Да, действительно, в 2019 году на территории Республики Саха-Якутия началась реализация республиканской адресной программы переселения граждан из аварийного жилищного фонда. В этой программе участвуют все муниципальные образования и районы Республики Саха-Якутия. Общий объем программы составляет 1 миллион 151 тысяча квадратных метров аварийного жилья. Соответственно, на этих площадях проживает чуть больше 61 тысячи граждан. Значит, программа сформирована общим объемом, но выделены этапы исполнения и конкретно целевые показатели по каждому календарному году. Вот что касается достижений по итогам 2019-2020 года, это исполнение целевого показателя. На 1 января 2021 года, значит, республикой расселено 6320 человек и ликвидировано 117 тысяч метров аварийного жилья. Это соответствует всем целевым показателям, которые утверждены федеральным проектом, даже с небольшим превышением. В прошлом году Фондом содействия реформирования ЖКХ республики были выделены средства для переселения граждан из аварийного жилья опережающими темпами. Расскажите, пожалуйста, о той работе, которая была проведена по использованию данных средств. Да, действительно, тут в части улучшения условий проживания, досрочного улучшения условий проживания, было принято решение об опережающем финансировании правительством Российской Федерации. Значит, общий объем этого опережающего финансирования в рамках программы по всей Российской Федерации составил 50 миллиардов рублей. Из них решением правления Фонда содействия реформированию жилищно-коммунального хозяйства Республике Саха-Якутия было выделено 10 миллиардов 50 миллионов рублей. Соответственно, уже нашими решениями правительства Республики Саха-Якутия эти деньги были заведены в два этапа. 1 800 000 был заведен в этап 2020 года, а 8 миллиардов 200 миллионов рублей были заведены в этап 2021 года. Соответственно, все соответствующие документы, в том числе программные, были исправлены, были откорректированы, было заключено новое соглашение с фондом, и вот, собственно, этими объемами мы сейчас и работаем, дополнительными объемами. Ну, скажу, для того, чтобы цифра какая-то перед глазами была, это позволит переселить примерно около 120 тысяч метров дополнительно. То есть плюс к тому, что было, вот это 10 миллиардов, это еще 120 тысяч квадратных метров, которые мы можем досрочно ликвидировать, и около 12 тысяч человек переедут гораздо раньше в новые квартиры, либо получат возмещение. Ну что ж, цифры действительно приятно удивляют и радуют. Но давайте поговорим о планах на год 2021. Насколько я знаю, они довольно амбициозны. На ваш взгляд, удастся ли справиться с поставленными задачами на этот год? Да, 2021 год обещает быть интересным. Опять же, из-за увеличения федерального финансирования, соответственно, вырос и целевой показатель, который республике необходимо исполнить до 1 января 2022 года. А это уже, если я сказал перед этим цифру 117 тысяч квадратных метров по итогам 2 годов, то только в этом году нам необходимо расселить 215 тысяч метров аварийного жилья. Вот, то есть практически в 2 раза больше. Практически в 2 раза больше. Но республика к этому готова. Все необходимая работа, которая нужна, она была проведена. Понимание есть по муниципальным районам. И, соответственно, да, здесь нужно работать всем быстрее и лучше, мы будем так говорить, да? Но повторюсь, что в этой части все поддержали. Для того, чтобы эту цифру достигнуть, 215 тысяч метров аварийного жилья, нам необходимо ввести в эксплуатацию 52 многоквартирных жилых дома, которые начали строиться в рамках
реализации этапа 2020 года, то есть в прошлом году начато строительство, это примерно 65 тысяч квадратных метров жилья. Нам необходимо в 2021 году, начав строительство некоторых домов, их же и закончить, это примерно 25 тысяч метров, 12 домов мы считаем, и выплатить компенсацию гражданам, ну там уже будет сборка с этапа остатки 2020 года, это 17 тысяч метров, 2021 год, это 31 тысяча квадратных метров, и опережающим путем мы забираем возмещение с 22 этапа, это уже возможно, там еще около 45 тысяч квадратных метров. Вот эти цифры мы должны сделать до конца года, для того, чтобы подтвердить свой целевой показатель и его выполнить. Вот такой вопрос. В декабре 2019 года были приняты изменения в статью 32 Жилищного кодекса Российской Федерации, в связи с чем многие граждане, которые претендовали на новую квартиру при переселении из ветхого аварийного жилья, теперь могут получить лишь выплату, в связи с чем были приняты данные изменения, и чуть подробнее вот об этом. Да, действительно, такое изменение было принято в самом конце 2019 года. Собственно, это было довольно неожиданно, потому что реализация программы была уже начата, были сверстаны планы, были сформированы программные мероприятия. А вот это вот 8.2, пункт 8.2 статьи 32, несколько все это дело, ну не то чтобы повернул назад, но внес очень много сумятицы, скажем так. В связи с чем это было сделано? Ну, скорее всего, федеральный законодатель предполагал, что будут устранены некоторые, скажем так, нарушения, которые могут быть возникнуть по этой тематике, да, которые были в рамках исполнения первой программы. Ну, то есть человек, приобретая аварийное жилье, потом получал квартиру, ну, соответственно, это была и нагрузка на бюджет, потому что цифры были несопоставимы. Видимо, логика была такая. Но, опять же, там очень много нюансов, и вот пункт, который принят в такой формулировке, он просто отсекает всех. И вот слово, которое постоянно звучит, кроме тех, кто имел единственное жилье, вот эти инициативы мы практически начали продвигать сразу же после принятия этого пункта. Это была инициатива Арсения Сергеевича Николаева, значит, были неоднократные обращения в федеральные структуры, федеральные органы власти, мы там были услышаны. Ну, сейчас, по крайней мере, еще одна законодательная инициатива уже от депутатов Федерального собрания от Республики Саха-Якутия, Галина Иннокентьевна проявила инициативу. Ну, все это внесено, все это находится на рассмотрении правительства Российской Федерации, корректируется, согласовывается. Какое будет решение, ну, посмотрим. Но по вашим ожиданиям примут все-таки ли эти поправки? Ну, по нашему пониманию, и не то что ожиданию, пониманию, мы считаем, что, по крайней мере, смягчение этой статьи должно быть. Понятно, что есть разные нюансы, есть разные обстоятельства, но, по крайней мере, если у человека это единственное жилье, то надо как-то в этой части его поддерживать. Давайте продолжим тему законотворческой деятельности. В начале этого года Илтумен заявил о законопроекте о внесении изменений в федеральное законодательство в части расширения механизмов реализации программ переселения. В чем суть этого расширения? Ну, здесь предлагается ввести еще один способ исполнения программы. Да? Пока у нас их 4. Это приобретение квартир у застройщиков в строящемся доме, приобретение квартир у застройщиков в введенном доме, это выплата возмещения и приобретение жилья на вторичном рынке. Но в реалиях нашей республики, допустим, есть районы, есть наслега довольно удаленные, где просто это физически сделать невозможно. Не найти вторичного рынка, не построить нормальный дом, потому что очень тяжелая логистика там, и всякие сопутствующие моменты. Поэтому, опять же, по инициативе правительства был предложен вариант строительства частных домов, индивидуальных жилых домов и их приобретения для тех людей, которые участвуют в программе переселения. Собственно, мы также в этом были услышаны, и в дальнейшем Илтумен сформировал инициативу и направил ее в федеральный сектор, но опять же для корректировок. То есть мы считаем, что это несколько разгрузит или снимет социальную некоторую напряженность, ну, конкретно по маленьким наследам, в основном находящимся в арктической зоне или труднодоступной зоне Республики Саха-Якутия. Ну а если, на ваш взгляд, разработать какую-то идею переселения вот граждан из таких труднодоступных, скажем, населенных пунктов, если они выразят такое желание, в более крупные, в районные центры, например, или в столицу республики? Да, конечно, такая инициатива тоже есть, но это уже инициатива наша внутри республики, в рамках исполнения республиканской адресной программы. Вопрос проработан, но
еще несколько не до конца, потому что необходимо собрать достаточно большую информационную базу, по крайней мере, отработать с муниципальными районами, понять настроение людей, которые переселяются, и готовы ли они переехать в иные населенные пункты Республики Саха-Якутия, ну, в более доступные, в более комфортный, скажем так. Ну, пока вот промежуточным итогом можно сказать, что да, понимание есть. Многие жители этот вопрос уже обдумали. И вот по итогам мы сейчас проводим так называемое анкетирование или опросный порядок. Некоторые промежуточные результаты уже есть. Мы цифры уже видим. Они не окончательные, но, в общем-то, и если эта тема будет развиваться дальше, ну, я думаю, что она будет развиваться, то будет принято решение, чтобы с тех собственников и нанимателей, которые согласны переезжать в иные города республики, это все будет в рамках программы учтено, и будем в этой части отрабатывать. Игорь Васильевич, вот вы рассказали о полномочиях дирекции. Скажите, а какие функции при реализации программы переселения граждан из ветхого и аварийного жилья возложены на муниципалитеты? И если оглянуться на вот эти прошлые 2 года, 19 и 20, то справляются ли они со своими обязанностями? Ну, конечно, справляются. Судя по тем цифрам, которые я сказал, это же все действия идут с муниципальных районов. Ну, здесь вообще вот вся как бы инициатива, вся программа, она формируется на начальной стадии, на территориях, где находится аварийный жилищный фонд, то есть, ну, на территории муниципальных районов, на слегов поселений. То есть вот в этой части роль администрации, она очень значительна. Как программа будет сформирована, как корректно будут учтены граждане, как корректно будет составлен график расселения домов, так эта программа, собственно, и заработает. Да, конечно, в 2019 году все это было довольно быстро, спонтанно. Программу запускали буквально за 1 месяц, запустили за 1,5 месяца. Ну, в дальнейшем там были корректировки, но, по крайней мере, уже в моменте, вот у нас в настоящий момент, все муниципальные районы понимают, что делать. То есть работа с гражданами налажена, заявления собственников рассматриваются, способы переселения определяются, формируются. В дальнейшем все это отражается в виде заявок, которые идут в дирекцию жилищного строительства, где мы уже флаг подхватываем и уже дорабатываем в части застройщиков, в части вторичного рынка и в части выплаты возмещения. В дальнейшем это жилье приобретенное передается муниципальным районам, и они уже делают 3-й шаг, то есть заселяют туда людей и оформляют все необходимые документы, которые нужны гражданину для проживания или пользования в данном жилом помещении. Ну и завершая беседу, вот такой вопрос. На сегодняшний день в программе переселения учтены дома, которые признали аварийными с 1 января 2012 по 1 января 2017 года. А какая судьба у домов, признанных аварийными после этого срока, когда они попадут в программу переселения или попадут ли вообще? Ну, конечно, пока мы работаем с теми домами, которые вы сказали вот, по датам до 1 января 2017 года, признанные аварийными, тут как раз 1 151 000 метров, это 25 468 квартир, но цифра аварийного жилья в Якутии растет. Сейчас на данный момент это 1 450 000 квадратных метров, то есть уже плюс 300 идут. Это вопрос очень динамичный, деревянного фонда в Якутии очень много. Поэтому считаем, что у нас уже есть хороший задел или аванс на следующую редакцию программы, которая, мы надеемся, будет действовать по завершению этой. Поэтому в этой части мы также готовимся и готовы. Игорь Васильевич, я благодарю вас за эту беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Всего доброго. Спасибо, всего хорошего. Это была программа «Актуальное интервью». Как на территории республики реализуется нацпроект «Жилье и городская среда». Мы говорили с генеральным директором дирекции жилищного строительства Игорем Ткаченко. Берегите себя, обязательно носите маски и соблюдайте дистанцию в общественных местах. До встречи в эфире.